Всем привет! Давайте посмотрим сегодня маленький расклад такой, который называется «Стучит, гремит, торопится». Подумайте о себе, только о себе, и мы с вами более подробно разберем. Стучит, гремит, торопится, сердце растревожит, дар на порог положит, навеки уйдет, в сердце покой принесет. Девочки, думаем о себе, думаем о вопросах. Ну, о вопросах не обязательно. Давайте думаем о себе, и мы с вами вместе сейчас разберем. Итак, что к вам или кто к вам стучит? Стучит подарок. Какой-то приятный сюрприз вы получите, удовольствие, неожиданность какая-то. В вашу жизнь придет какая-то приятная неожиданность. Это не обязательно то, что можно потрогать руками. Это, возможно, новость, это, возможно, признание. Это вот именно то, что приносит, ну, знаете, делает вашу жизнь счастливее. Гремит. Ух ты, слава, честь, перемены. Какой-то, знаете, вот гремит новость, которая очень долгое время была скрыта от вас. Вы что-то узнаете. Что-то сейчас, на сегодня, здесь и сейчас вы неведомы в какой-то информации. Гремит. А что торопится к вам? Ой, ну, состоявшаяся женщина, уверена в своих силах, правоте. Возможно, это вы такая. Что вы торопитесь? Возможно, вы такая торопышка в этой жизни. Все вам времени не хватает, все вам хочется бежать, торопиться, делать. Хотя у императрицы это все должно быть вот так вот. Опа, и все случилось. Ну, я, наверное, сказку маленькую рассказала. Итак, что сердце растревожит. Тайна какая-то. Опять-таки тайны. Тайн скрытые, сомнения и обман. Сердце растревожит скорее скрытая, открытая тайна. Кто-то снимет маску. Или заставит этого человека снять какие-то маски и перестать притворяться, обманывать. Дар на порог положит. Мечты, мечты, мечты. Красивые такие мечты, иллюзии, взгляд на жизнь сквозь розовые очки, самообман. Дар на порог положит влюбленность какая-то и, наверное, мечтательность. Мечтать это прекрасно. Уж вы мне поверьте. Что навеки уйдет? А навеки уйдет безысходность какая-то, потеря, которую невозможно было осознать. Деятельность от отчаяния. Навеки уйдет тот момент, который вы долгое время, наверное, носили где-то в голове, в своем сознании и думали, да, наверное, я и не смогу, у меня не получится. Нет, а это уйдет навеки. Помните, что все в вашей жизни обязательно получится. Именно так, как вы хотите. В сердце покой принесет. И что же здесь? Ну, конечно, конечно. Это деньги. Хорошие такие деньги. Скажите, вот есть человек, кого не радовали деньги? Наверное, у которого слишком много их. И то, мне кажется, они будут радовать. Ведь на деньги можно много что себе позволить. Согласитесь со мной. Вот такой маленький, коротенький раскладик. Пишите мне, если вам нравятся такие расклады. И вообще, если нравятся мои расклады. Пишите комментарии, ставьте лайки. Пишите мне лично. А я вам желаю любви, мира и добра. Будьте счастливы. Всем пока.